трубы. И заделаем всю внутреннюю вот эту часть, все базальтовато. Ну, уже чуть позже увидите, как оно будет дальше. Так, ну вот так вот у нас будет уголок установлен. Не будет прикасаться он к этому металлу и не будет к этому. Вот здесь он поставится, потому что здесь уже мы ложим на рубу. И сейчас вот здесь буду фаску выбирать в кирпичеве, ну, примерно вот так. Зарезать буду, тут чуть отбирать. И чтобы у нас четко лягло, как здесь внизу там определенный там зазор был. Вот, и так же само вот здесь, потому что когда будет расширяться, чтобы не толкало ее. Так, камин вот так уже собран.